Сегодня были опубликованы новые подробности из секретных документов американских спецслужб, которые были не предназначены для широкой публики, но теперь их анализируют все мировые СМИ. В одном из документов разведки есть особенно впечатляющие сведения о напряженности в российском руководстве. В документе утверждается, что в рядах военного руководства в Москве были попытки саботировать начало войны в Украине. Саботаж был спланирован Николаем Патрушевым и Валерием Герасевым. По словам источника, который получил информацию от российского информатора с доступом к чиновникам в Кремле, Россия планировала перебросить ресурсы из Таганрога в Мариуполь и таким образом сосредоточить свое внимание на Южном фронте, тогда как Путин планировал акцентировать наступление на восточной части Украины. По словам источника, план наступления предположительно, является стратегией, разработанной секретарем Совета национальной безопасности России Николаем Патрушевым и начальником Генерального штаба России Валерием Герасимовым, предположительно для саботажа Путина. Герасимов сообщил Путину, что украинские силы превосходят российские, что Россия понесет большие потери, если наступление состоится. Герасимов и Патрушев планировали саботировать войну против Украины, и в качестве Дня X они наметили 5 марта, когда Россия должна была проиграть войну. Источник 22 февраля сообщил, что Герасимов якобы планирует продолжить свои усилия по саботажу наступления, отметив, что обещал сорвать так называемую СВО до 5 марта, когда Путин должен был начать курс химиотерапии и таким образом не сможет повлиять на ход войны. К сожалению, у Герасимова не вышло остановить запланированное наступление. Таким образом, эти факты можно резюмировать следующим образом. Попытка саботажа со стороны высокопоставленных военных заключалась в том, чтобы привести к военному поражению, с целью выставить Путина в плохом свете. Расчет был на то, что болезненное поражение России привело бы к окончанию войны в первой же неделе. Подпишись на канал, поставь лайк, нажми на колокольчик. Напиши свое мнение в комментариях к видео. Согласно еще одному документу, между ФСБ и Министерством обороны также существует конфликт относительно данных о потерях. ФСБ обвинила военных в сокрытии масштабов потерь, которые несет Россия в Украине. Руководство ФСБ утверждает, что предоставленные Министерством обороны данные не включают в себя погибших и раненых из состава Росгвардии, наемников с ЧВК «Вагнер» и кадыровцев, разнообразные боевые силы, которые Кремль развернул в Украине, иногда действуют в разнобой, что еще больше усложняет военные усилия России. По подсчетам ФСБ, реальное число раненых и убитых в бою приблизилось к 110 тысячам военных, говорится в документе от 28 февраля. Журналисты продолжают анализировать секретные документы, которые были слиты в интернет военнослужащим разведки Джейком Тейшером, по мнению аналитиков, внутренняя борьба между российскими ведомствами, ответственная за разные аспекты войны, стала причиной того, что Кремль не добился успеха в войне в Украине.